Вот я рассказывала, как кто-нибудь придет, запросится, я запущу. Вот, пожалуйста, услышала грохот. Сразу подошла к окну. Бери, душа моя, и беги. Все, взяла. Удобнее, наверное, берет. Потому что щелкать-то здесь ей неудобно будет сидеть. Ну, сейчас посмотрим, что там она задержалась. Да, удобнее взяла. Решила, в какую сторону побежать. И побежала. Приятного аппетита тебе, Белочка. Что здесь, пока никто не прибежал. Они чуть попозже, видно, придут. Ну, подождем. Подождем, услышим, как прибежит кто. А вот какая-то белочка подбежала к окну. Я прям не успела даже открыть. Смотрю, убежала. Ну, заходи, дружок. Заходи, Машенька. Маша. Не знаю, с какой целью, что она тут. Ну, не хочет. Не хочешь, ладно. Там насыпано, покушай. Потом еще подойдешь. Там все есть. Ну, пойдешь? Пойдешь, Марусь? Ну, заходи, заходи. А то ты что-то мечешься, никак не можешь понять и туда, и сюда. А там вот прибежал детенок тот, печеньку ест. Ну, кушай, что тебе нравится. Пожалуйста. Не видно никого. Ну вот, видите, туман какой стоит. Потихонечку прям приближается сюда к нам. То ли оттуда со стороны моря идет там. В той стороне у нас водохранилище. Машенька, пойдешь, нет? Нет, видно, птички напугали ее маленечко. Сейчас подсыплю семечек им. Еще бегает. Может, покушает, да прятать. О, не захотела на ту елку. На другую побежала. Да у вас везде здесь дом. Везде укрытие. Ну, здесь насыпала. Добавила всего. И здесь насыпала семечек. Вот, спустилась с елки. И вот еще прибежала. Я покричала им. Идите, говорю, ребята, а то птички-то все сейчас расклюют вас. Еще не было снегирей. Где-то по елкам. Белки, елки ходуном ходят. Ну, играются, тепло. Они же игривые белки-то. Любят и поиграть. А где еще у них возможность такая собраться таким большим коллективом одновременно? Только здесь у нас. Их связывает только вот наша столовая. Здесь. Так-то у них кругом вот. Сейчас покажу даже вон гнездо тоже. Видите? Вот. Это белкино гнездо. Оно живое. Они там в морозы сидели. И там вот дальше, там кругом у нас за домом гнезд очень много. Сейчас-то днем они бегают кругом, не сидят в гнездах. А вот когда холодно, тогда, конечно, покушают и в гнездо сразу. Синички, сестрички тоже уж все есть, все равно заглядывают. Но пока нет такого у них заводилы, как в прошлом году у синичек, который один прям научился стучать в окно, и стая вся ждала, вон белка сидит, вся ждала, когда мы откроем, насыпем. Он постучит, мы в кормушку насыпаем, все слетаются. И вот они рассядутся кругом все и сидят, ждут, когда он постучит. Мы даже перестукивали с ним, он сюда постучит,
потом туда, и я также вот ему в ответ постукивала, и уже потом в морозы в такие, слышно, начинает стучать. Все, Сергей говорит, все, пошли кормить. А слышно очень хорошо по всему дому. Все, говорит, синицы прилетели, а с ними, и, конечно, и поползни все рядышком. Просто так-то не будешь открывать окно, в морозы. А здесь уже все. О, пришел, пока я рассказывала. Еще кто-то к нам в гости пожаловал. Пожалуйста, выбирайте. Куда побежишь? Туда? О. Ну, что ты смотришь? Что ты побежала? Думает, что отобрать, наверное, сможет. Сейчас позову. Машенька, иди сюда, не беги ты за ним. Видите, увидела, что он с шишкой, и побежала отбирать. Кулемы такие. Синички на сале. И с той стороны сало висит. Это-то не пошла домой, а там, видно, боевая какая-то белка побежала. Видели? А он сидит, думает. То ли прийти, то ли не прийти, то ли уже покушала. Туда пошла. Кулемки такие сидят. Это у них самая центральная береза, на которой они любят рассиживаться. У нас и сойки, когда прилетали, вот той зимой, всегда тоже сначала здесь сидели, смотрели. И сокол прилетает, когда он тоже садится на эту вот березу, разглядывает, где там удобнее. Потому что птицы, как только увидят сокола, все, тишина, никого. Бывает минут 10, тихо, ни одной. Вот тогда мы сразу уже подходим и понимаем, что, наверное, сокол где-то. Что к окну, это же редко у нас бывает, что подошел к окну, и тишина, никого нет, ни белок, ни птиц. Это только когда какая-то опасность у них. А так в основном всегда здесь, когда бы не подошел, в светлое время, конечно, с ранних сумерек, вот с раннего рассвета и до позднего, пока еще видно, еще от гирлянд отсвечивает, и вечером долго синички видно, которые в елке в этой спят, и вот они прям допоздна здесь летают. А когда опасность, все, никого не видно. И белок напугают так, что и белки убегут. Правда, не знают, от кого бежать, но на всякий случай убегают. Целее будем, наверное, так рассуждают. Лучше лишний раз спрятаться, чем подставить себя под опасность.